Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Друзья мои, встречаю вас в нашем дворе. Погода у нас хорошая, а для садоводов так вообще отличная. Ночью у нас сейчас все чаще идет дождик, все нам поливает, освежает, облегчает работу, не надо поливать. Ну а днем солнышко уже, в солнышко можно поработать в саду, как-то поделать какие-то дела. В последнее время все больше видео у меня про сад на улице, во дворе. Но это сейчас такой сезон. Я сейчас высаживаю рассаду цветов. В теплице я уже все посадила, какие-то переделки у нас тоже на участке, то, что планировали сделать, и то, что как-то спонтанно тоже решаем менять. Сегодня вот будет мотивация на работу, надо покосить газон. Эта миссия в нашей семье как-то легла на меня, возложена на мои плечи. В основном делаю это я. У нас газонокосилка электрическая фирмы Makita, очень удобная, вся скошенная трава собирается в сумке, и я ее не выкидываю в компост, а мульчирую грядки в теплице. Это годами мною проверенный опыт. Благодаря мульче практически не ухаживаю за грядками, только вот иногда поливаю. И как-то вот благодаря вот этой траве почва не пересыхает, не растут сорняки, и смотрится это все более-менее аккуратно. Также мы начали ремонт первого этажа. В данный момент проводим электричество, делаем коробки для подрозетников, рассчитываем, где будут розетки у нас. В общем, помогаю мужу, как всегда, чем могу. Мне сейчас необходимо проштробить стены для кабеля и розеток. Специальным инструментом делаю углубления для проводов. И уже потом стамеской мне также необходимо сделать отверстие для подрозетников. Вот муж мне принес здесь образец, и буду под него уже, можно сказать, вытачивать отверстие. Постарались продумать расположение всех розеток, чтобы их не оказалось меньше, чем это необходимо. Это помещение в будущем будет у нас кухней-гостиной. На Новый год я планирую здесь ставить елку, украшать. Поэтому попросила мужа сделать мне розетку и для гирлянды на елку, и для оконной тоже подсветки. Я считаю, что если это можно продумать на стадии отделки, то, конечно, надо обязательно пользоваться такой возможностью, чтобы потом не было каких-то удлинителей, переносок, лишних свисающих проводов, которые определенно, конечно, портят интерьер. Мы с вами снова в саду, в доме немного поработали и решили отдохнуть от шума и пыли. Мужу захотелось переделать опору для актинидии. Чего себе, какой сильный! Молодец, умничка. Я сильный какой! Да, сильный. Подожди. Это вот с правой. Получается. А мне получается. Ты молодец, умничка. Как у тебя здорово получается. Пальчики только аккуратно. Хорошо. И вот это. И вот это потому что то это стороны половинка. А ты отрезаешь половинку. А ты пока отрезаешь половинку. Вот какой ты молодец. Другую половинку, если кусаешь половинку и кусаешь. И кусаешь, потому что другой половинки, и ты, потому что половинка. Нужно вот так кусать. Это нельзя. Если кусать, Тех там нельзя. это нельзя, а вот это можно. Это можно. Это нельзя, а вот кусать нужно. Да, вот где торчит палочка, там можно. Где ромбик, там нельзя. Молодец.
У нашего папы, как вы успели заметить, много помощников. Самый главный наш помощник, как вы видите, сейчас закручен в сетку. Это мы с ним так развлекаемся. Но вообще Ванюшка очень любит, конечно, перебрать инструменты мужа. Вот эти вот кусачки любит пощелкать, проволоку или вот, как вы видели, сетку. Мы с мужем этому не препятствуем. Главное, все это делается под присмотром, и я не вижу в этом ничего опасного. Ребенок развивается, я считаю. Здесь я уже помогаю мужу снимать актинидию с тросиков, на которых она плелась. Делаем это очень аккуратно. Я в прошлом видео говорила, она вся на бутончиках, у нее в каждой пазухе цветочки, а значит будут ягодки, и чтобы как можно больше сохранить урожай, делаем все это очень-очень аккуратно. В прошлом видео я рассказывала про ягоду актинидию и про то, что мы не собирались переделывать забор, но буквально в один день Андрей решил купить садовую сетку и прикрепить к забору, закрыть вот эти детские художества и облагородить вот эту зону. Чтобы повесить сетку на забор, он прикрепил металлические крючки и на них уже одел каждую ячейку сетки. Честно говоря, мы думали, что сетки будет достаточно, и она как бы перекроет вот этот рисунок из баллончика, но оказалось, что нет. Поэтому муж съездил, купил еще 2 баллончика зеленой краски, и мы уже дружно покрасили забор. Цвет немного не соответствовал заявленному на баллончике, но нам это не принципиально особо, нам все понравилось. Так гораздо лучше. Посмотрите, как здорово получилось. Отлично.